emergency equipment. We would also like to remind you that during the cruise, the access to the car deck is forbidden. To make the cruise more enjoyable, the restaurant Bachman wants to film our journey in Siberius will be really exciting and unforgettable. Come number 6 is one of the many tours available right here on board at the assurance desk, located at deck 6 opposite the reception desk. One more important thing that I want to highlight is that we have a vacuum sewage system on board. Вот это вот, типа вот Galaxy. А нет, смотри, квадратные окна. Не-не-не. Tallink Shuttle. Пойдем наверх. Мама солнце хотела. Чуть тепленько не улетела. Ух, что-то как-то мы далеко доплывем. Вон желтый этот, маяк, это Савонлинна. Ой, Соминлинна. Там, где мы были крепость на острове. О, прикольный островок, да, смотри, только кабинки он для переодевания. Чисто купальный островок. Кто сможет до него доплыть? Ну давай, давай, корми. Ну, с рук едят. Вон, вон, смотри, вон, смотри. Ой, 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 ой. Сожралась. Он не отдал. Она съела кусок. Она съела кусок. Ну. Кусила, что ли? Больно! Это больно, блин! Это больно! Это вообще-то больно! Кто? Заезжай.
всегда. А с чего ему здесь теплым-то быть? Но если даже на улице жара, все равно ветер леденящий. Ну, не леденющий, это еще. Холодный ветер. Холодный. Это же Балтика. Thank you. Thank you very much. Grazie. Tell me when will you tell me when? Every moment and day. Every day seems a lifetime. Там так хорошо и замечательно. Да, и в другую сторону. Да, здесь пошла радуга. Красивая такая. А там подойдем поближе, посмотрим. А там дождина. Ну все как положено. Радуга красивая. А там-то было лучше. Хотя нам тоже дожди. Сейчас войдем в грузовой фронт. О, радуги-то две. Обзорная видеосъемка задней части корабля. Насколько меняется погода. Погода хорошая. Солнце заходит. Опа-на. Там, судя по всему, идет хороший дождик. Оп, опять хорошо. Опять хорошо. Что-то там какая-то жопень небольшая. Дождик, мы что-то прошли мимо дождика. Не прошли. Радуга убежала. Опять же дождь, пробел, снова дождь, снова пробел.